Здравствуйте. Скажите, Пожалуйста. Можно обратиться а, по поводу выполнения решения суду. Вот нам написали, нам написал а, Полищук, мне написал, что. Нет, это не Полищук писал, там для не Да Та нет, Выконал а вот Полищук. Канал всякий мысли, ну, что? Ну, это же Полищук мне написал, Департамент, официальная позиция департамента. Ну там же написано 215-я комната. Это место для ознайомления с публичной информацией. Я вам показываю Риши. Э, рішить А ски... вы видеосъемки предупредили? Зачем? Это, а це... Обычно предупреждают. Это... Мне, не, а предупреждают, когда я включаюсь в вашем все быстро життя по 317 А я не включаюсь. У нас ну, не как хотите, может, я что-нибудь... И... обычно нет закона, закон. Это мы уже все проехали, как бы, ну, давно. Это уже не актуально. 307 цивильного кодекса после э, уполномочий, которые сначала услужащий, потом человек. Иначе я не могу, у меня не нажать для суда. Как я докажу, что, что мне ответили на особый стимул Это невозможно.

Thank you.

Что там Ефима исполняла? Интересно. Судья, Она же была при нашей встрече с Русланом Она сказала, что мы вам все выполнили, что ответили. Я сказал, если выполнили, то выполнили Ефима Судья Да, ну пошла на Суд. Я вообще с ним не могла общаться. Она никаких конкретных ответов не

Даний, на які... Я не говорю документи, так. Да. Не говорю да документи, не знаю інформацію публічна. На будь-яких носіях. А база даних електронах це будь-які носія. Ми просили доступ до публічної інформації, яка згідно закону на будь-яких носіях. У меня вопрос изначально. Я пришел к специалисту на основании Вашего ответа, который Вы мне дали. А мне нужен, а мне нужен информация. Так у нас получается, опять Вы мне дали не тот ответ, не по сути, опять получается не по я, я Вам сейчас цитирую из иска, из постановок, которая набрала ссылку про інформацію на дату, про, про призначення спеціальних структурних підрозділів або посадових осіб, які організовують установлені закон про цей доступ до публічної інформації в департаменті на виконання службу 4.5.4. А саме, точне місце знаходження спеціальним визнанням у департаменті зазначені адреси та номер для отримання допитувачів публічної інформації з ПК «Кадастр». Та відповідно мати можливість працювати з ПК або з представником вашого департаменту. В режимы, режиме реального канала. Я хочу получить публичную информацию из на будь, -яком, будь -яком виселять, Электронные, данном из электронной базы данных. Вот вы высказали, я по вашему письму пришел в 215 кабинет и сказал, я не, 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 я не все равно, что такое канал, вы понимаете? Я не хотел Западный документов. Вы слышите, я вам скажу, я не за информация публичная. Запах не на документ, а запах на публичную информацию. Нет, он не сделал. На будет их носить. их носить, в том числе, будет база данных. Электронная база данных. Тогда вы мне напишите опять снова, так как вы мне первый раз написали, и суд сказал, что вы не напишите, что это не є э, публичной информацией, у не є документом, а электронной базы данных. И напишите мне также снова. Да. Так вот, если вы мне написали, так посчитали минуты, задовольните мне, мне завтра, дайте мне доступ до публичной информации до міського земельного кадасту в режиме реального часа. Если нет, то снова суд. А чей? Вы же его составляете, вот как иметь ваше, ваше его составление, вы каналы. Ну так зачем же вы составляете то, что вы выполнили? <связывая> а мне не интересует документ, мне нужна информация. Информация. какая информация. Я могу сейчас к вам прийти и получить официальный Я могу сейчас к вам прийти и получить официальный отказ? Почему? Нет, мне нужна касса. <связывается> а почему не может? <связывается> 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 Я понял. Я обратиться. Мы писали специально так, что

Да, да, если. да. Вы начальник, видел замуровский Днепровском ну, вот нам в 215 там сказали, что у них доступа до кадастра не, немає. А, написано, что также значит, так э, э, повідомляємо, что ответственными особами для обеспечения доступа запитывающих до информации есть начальники управления, есть заступники, это начальники видео. Вы же начальник видео, Я правильно? только что с Да. Он говорит, этот вопрос не решен. Я понял. Ну вы, вы же начальник не видео. У меня да. нету юридического образования я понял. и нет желания читать решение суда, в котором я ничего не понимаю. Ну вы же начальник видел, правильно? Нет поручения начальника управления или какая-то нарада или протокол нарады, угу. значит вы ему знакомый. Пока угу. не будет, я не смогу это прокомментировать и ознакомить. Ну вы нам доступ не даете, правильно? Ну, правильно? Я больше ничего не знаю. Ну, это просто видмова, ну хорошо. Спасибо.